Не могу налюбоваться на этот оракул. Ну, оракул, на этот таро. И думаю про этот оракул, поэтому все вместе говорю. Вот это веканский оракул. Вот он. Вот он. Хорошее таро, таро добра и света. И я вот мечтаю о веканском, оракуле этого же автора, шаманском. Таро мистических шаманов, волшебное. К этому же раскладу вот такой вот у нас теневая сторона. Я не буду больше из-за тебя плакать. И я познаю свою целостность и глубину. И свою императрицу заодно, и свою королеву земли, пентаклей. И свою судьбу, и шанс тут выпал. Я делаю выбор. Угу. Шестерка. Этот равноценный обмен. Выбор. Туз пентаклей. Семерка мечей. Я найду туда путь. У меня все время семерки мечей выходят. Мне надо научиться хитрить. Я слишком прямолинейная и открытая. Ну и как теневая сторона, займись собой.